внимательно всматриваясь и прислушиваясь, чтобы потом настучать в инквизицию. Инкогнито клиентов играет со мной злую шутку. И ведь не сделаешь ничего. Как говорится, клиент всегда прав. Я схватила коробочку, которую успела перевязать бантиком, и поспешила на улицу, стуча тонкими каблучками по дорожке. Клиенты не любят ждать, поэтому стоило поспешить. Подойдя к машине, побарабанила костяшками о стекло, которое тут же опустилось, и из темноты показалось бледное лицо посредника в солнцезащитных очках. Я едва не рассмеялась. Вот это конспирация, ничего не скажешь. Ваш заказ? Сумма, переведенная на ваш счет, мне сделала. Видела. И без этого вы бы коробочку не получили. Усмехнулась я, обхватывая плечи руками. Ветер все-таки был прохладным, и вязный кардиган спасал слабо. Молодец, держать слово. Все так же безэмоционально произнес мужчина. Если зелье подействует, вы получите ту же сумму в качестве благодарности. Зелье подействует. Я берегу свою репутацию. Мы знаем, мисс Дин. Всего доброго. Стекло плавно поднялось. И не успел я отшатнуться назад на газон, как машина замигала габаритными огнями и, набирая скорость, скрылась в ночи. Не знаю, что заставило меня обернуться. Просто вдруг почувствовал на себе чей-то особо пристальный взгляд. Резко оглянувшись, я углядела в темноту, но так ничего не смогла. Проводим вечерок. Ванга с носком. Я слушаю аудиокнигу. Слушаю «Ведьму и инквизитора». Очень любопытная. Да. И Вангуся доедает мой носок. Ванга, это был мой носок, между прочим. Да. Покайся, Ванга. Покайся. Ванга. Ванга. Ты жулик. Жулик ты маленький, Ванга, жулик. Ванга, жулик? Жулик, конечно. Ой. Так, кто просил цветочки, вот вам цветочки. Погода испортилась, пошел дождь, гроза, прямо брррр. Ну, похоже, начинает исполняться мой прогноз погоды. О том, что еще будет холодно и холодный дождь, и может быть даже град. А может быть даже заморозки. Ну, посмотрим. Щабак. Ну, вообще удобно. И Таро, и Гидромедцентр, все. Да? Все вместе. Ванга, Ванга, где морда? Ванга. Ой-ой-ой. Да. Я тебя тоже люблю. Я тебя тоже люблю. Моя собака. Моя собака. Моя.